Ти досі емоційно залежна від Камалії, так. Тобто, її будь це промах, це для мене промах, якщо любой э, підйом, э, я іскренне радуюсь від будь-якої неудачі, мені Угу. я вважаю, що вона мені безразлічна. Але ви не живете разом, як пара. Да, не живете. Але живете в одному будинку. Да, ну при этом. Ну... Але, это, трохи выглядает дивно. А почему, странно там? Почему ну, знаешь, люди... с стороны, стороны. Со стороны, да, может быть, а нам абсолютно не странно. Я думаю, мы относимся друг к другу абсолютно. Вот между нами убрали одну бумагу, выбросили, может, убрали постель, выбросили. Вот две вещи, угу. а, мы остались все равно людьми. И Друзям. мы друг друга точно так же уважаем, как мы уважали, или не уважаем по каким-то моментам. Угу. Точно так же, как и это было. А вот я думаю, что когда вот эти две вещи были, то мы были точно такие же, угу. и без них мы точно такие же. Просто в окружении им что-то кажется странно, не странно. Ну, просто не так, как у всех, знаешь. Да, что, да. Если разлучились, то вот нужно Хочется быть немножко out-of-the-box, да, думать. Mm -hmm. там. Вот мы такие люди, которые out-of-the-box. Мы нетрадиционные. Вот пары, которые жили-жили, разошлись, ушли. Все. Mm -hmm. Нет. Вот мы разошлись, и все равно вместе. Ну, скажи мне только одно. Официально вы уже разлучены? Да. Давно? Давно. Уже, по-моему, пару лет уже.